время суток в 7. Сейчас разложим карты на такой вопрос. Стучит время, дверь откроет. Стучит. Ох, сразу две карты. Какие-то деньги из какого-то общества. Гремит. Что-то новое. Или это связано с детьми. Дверь откроет. Ух ты. Сразу опять две карты выходят. Это какие-то мысли. Какой-то шанс дается. Все перекроет. Подарок. Сейчас какой-то свадьбе готовитесь. Через час. Что-то какая-то. Либо сами заболеете, либо кто-то о каком-то узнаете. Вечерком. Это богатая комната. Можно сказать, это вы в своей квартире или в доме. Ночкой. Ух, ночкой какой-то